Оце нова власть працює, я розумію. Сніг даже не випав, а вже розчистили так, що ні одної сніжинки. В да, медвірному місце санок треба було коньки не дбати. Ну, пожалуйста, буквально на минутку поздравите и сразу уйдете. Женщина, мне некогда. Мне еще работать надо. Тут рядом. Мальчик заболел в Новый год. Сделайте для него праздник. Ага. А если я заболею, скажите, что сегодня Дед Мороз не всех детей поздравляет. Ну, разве так сложно поздравить ребенка? Ну, вы же Дед Мороз. Дед Мороз! Я не понял, вы что, расстроились? Из-за Деда Мороза. Хм, так он же не настоящий. Без оленей, без снегурочки. Да хоть такой. Моему сыну 6 лет. Он так ждет праздник, а поздравить некому. Что значит некому? А я? Передайте своему Скоропету, что Дед Мороз обязательно придет. И с подарком. Опа! Только подивився, и двери открылись. Хм. Может, я так силой взгляда могу юбки поднимать? Хм. Да, надо себе потренироваться. О, а с дверьми сила взгляда работы. Так, надо купить подарок мальчику, за одной своим родителям. Бесплатная дегустация чая. Бесплатная дегустация. <реклама> Без, бесплатно? <laughs> Молодцы. А можно попробовать, да? Да, пожалуйста. Черный с бергамотом. <laughs> Не очень. Такое впечатление, что вы пакетики по два раза заварите. Да. А вот дерево, попробуйте. Так. Ну такую, как будто кисточку с подкраской прополоскали. Фруктовый. Так, вы решили, что будете брать? А, не-не, что-то не, не, не очень у вас чай. Тем более, если я уже так напився, что у меня выше в <laughs> С Новым годом! Спасибо. <laughs> Пока. <laughs> <laughs> О! Здрасте. <laughs> Мне надо сделать новогодний на подарок для пацана. <laughs> для мальчика есть хороший конструктор за 3000 гривен. Конструктор за 3000 гривен – это время. О! Обезьянка. Обезьяна чи чи С Новым годом, не кричи. 200 гривен. Сколько? Выношу. Если ей в руку палку дать в человека превращается. У меня только, сейчас, где-то ж, бузы, у меня нема денег. Как же вы пришли за подарком без денег? Отдал <свят> Я отдам. Следующий году. Ой, ну ладно, ладно. Только не продавайте никого, Я сейчас. Для меня достать деньги вообще не проблема. 15 гривень в 37 копій, 15 гривень 47 копій, 15 гривень... Ніч, по 50, 100, 200 гривень кидати в фонтан. Ой. Шо? Це я накидав. Вернуться. Вернуться, щоб вернутися. І вернуся, щоб забрати своє. Хватаєш зруцять. Що ти мене провоціруєш. Ну что, я столько чая улыбалась. А где вот тут столик? Спасибо. Фотография со снеговиком. Евгения, ну по-моему, это плохая идея. Ну смотри, снега нет, ну какой снеговик? Но... Да ты успокойся, сейчас люди повалят на контрасте. Ага. Ага. Уважаемые посетители, Наш здоровый центр закрывается через 5 дня. Прият без купонов и ж слов. Это же стыдливо. Помогите. Уху-ху. Спасибо. Вступающим счастья, здоровья, всех благ. Фух. Засу, Фу кто-то приде тут праздник. Дыволечка. Если все с зеленкой намазать. С новым годом! Так. А где все? Люди! Ау! Так, что я не понял прикола. Що, то в одному магазині сумасшедші скидки, чи що? Ну, дивіться, вже виходьте, розіграш вийшов. Молодці. Уже не смішно. А ну, швидко, швидко, швидко. Или нет. Мы закрыли. Ладно, мне хочется по-хорошему, сейчас. критически размышлять, как отсюда выбраться. Особенно твое месте заработал бы Брюс Виллис. Это хорошо, все вспомнил про Брюса Виллиса. Сейчас быстренько по вентиляционной шахте вылезу отсюда. О! Ну что, мужики, с Новым годом! Давай давай давай, ты давай. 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 давай, давай, давай! И только одни музыки. Но Виталик, она вот такой не подходит. Надо искать другую. Дыхать. Все за люди есть, а блузинчик пригласить. Кошмар. Валера, что И... ты делаешь? Конфеты вешаю. Ну ты же Виталика знаешь, он как придет, он сразу кинется к елочке. Валера, ты что не знаешь, что Виталик, как всегда придет голодный. Вешай на елку, голубцы. <пирать> Марин! Ну... Виталик, только -то с тобой могло такое произойти. Ты вообще понимаешь, что ты остался один? В пустому торговому центрі в новогодній ноці. Ну, суху, пока я нічого не натворю, мама мене і не трогає. Значить, надо сути на творити. <рисвіт> <рисвіт> Зарвулинка проходит по правому флангу, упасть а на коноплянку. Уже я демонстрирую невероятный гриб! Удар! Тихо! Тихо! Ну, сейчас выйдут и начнется. А кто это разбил стекло? Я скажу, ой, я извиняюсь, так получилось. Выпустить мене, пожалуйста. Айо. Ой, стекло розбили. Неческо неболь! Разник. Тогда продовжим. <плес> красочки. Сорок первый, сорок второй. <ривые> <свист> <стрел> <стрел> <стрел Мама, пора <парадозис. стрел> Опа, поехали, поехали. Я говорю, поехали, сигналка в торговом центре сработала. А -а -а. <свес> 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 С Новым годом! <свес> <свес> С Новым счастьем! Заморился, все А можно кофе. Можно. А вам а, с молоком тебе? Понятное дело, что с молоком. Можно даже без кофе. Одну минуточку. Пожалуйста. Спасибо. Ммм... Скільки з мене? Ой. Та коли ви на гроші не Ну ви що? Які гроші? <свук> Це за що заведення? Не кожен день до нас такі люди приходять. Угу. Так? <свук> <Да? свук> Як неожиданно. Угу. <свук> Та тут взагалі... Все для вас безкоштовно. Бесплатно? Супрем все-все? Ну вы даете на наше цель. Ну пасиба. I wish you a merry Christmas and a happy new year. Богдановна, как тебе мой костюмчик, а? Евгеньевна, ну серьезно, что, моего размера не было? Богдан, Дед Мороз должен приносить не только подарки в дом, он должен еще и радость всем нести. А на тебе без смеха смотреть невозможно. Да ну, не хватит уже! Сколько можно меня угощать? Вот все так скупился. На три года вперед. И с и родителям. С Новым годом, Виталик! О, моя стратегия сработала. Ну, ничего, все не зайдуте, я быстренько через двери. Стоп. Виталик, ты забейся в мальчику игрушку. Давай быстро. Никого? Следов взлома вроде нет. Опа! Ты глянь сюда. Это же, наверное, ребенок какой-то игрался. И забыл выключить. От него то сигналка и сработала. Точно. Шампанское выдыхается. Погнали. Не хватало еще здесь Новый год встречать. Стоп, Виталик. Ну так здесь некрасиво. Ты бы здесь деньги. Без дачи. Капец, сиди, сиди. Нас опять закрыли. Да Виталик, Віталік, а ти розумієш, если якби тебе тут не йшли, то подумали б, що ти грабітель. А ти б зустрічав би Новий Год не дома, а в тюрмі. <риклад> ну шо, ці-ці-ці, будем зустрічать Новий Год в торговому центрі.